Друзья, всем привет! Ну что, вот взяли объект один под ключ, находится в городе Ессентуки. Основной этап работы сделан. Сейчас осталось сделать ламинат. Вот сейчас Никита доносит ламинат. Немножко коротко, что было сделано. Попросили сделать декоративочку, покрасили стены, постелили вот подложку. Вот сейчас Никита доносит ламинат. Будем сейчас тут стелить. Попросили еще сейчас, кстати, сделать розеточки везде поставить. Черненькие розеточки будут стоять, будет красиво. И вот Никита доносит ламинат. Чуть-чуть осталось. Сейчас вот проходим маячную, ложим, и все готово, в принципе.